Смотрите, что увидели. Кто-то припарковал велосипед, а осталось одно колесо. Вот один велосипед, а вот... Да, бывает же такое. Ну вот. Тридцать первого декабря.
электромобиль, электрозарядка. Это не туристический район Хельсинки. Кстати, смотрите, это площадка для выгула собак. Вот одна площадка, а вот вторая. Так вот выглядят финские дома. Вон он. Стоимость бензина в Хельсинки 92-го бензина, как в России, здесь нет. 95-й, 98-й дизельное топливо.
нигде нет припаркованных машин вдоль дорог. Итак, сейчас пойдем посмотрим именно где живут простые финны. Посмотрим, как они живут в Хельсинки. Зайдем в какой-нибудь район. Развязка здесь дорожная. Кстати, вот тут не видно, но вот смотрите. Заметил, что в Хельсинки очень много спортсменов, и они бегают почти везде и всегда. Что с утра, что вечером. Сейчас обед. Бегает и молодежь, и люди в возрасте. Все следят за своим здоровьем. Вот так вот. Ну, стоянка. Кстати, обратите внимание на кран. Видите, прикручен к зданию непосредственно. Шли через мост, и вот смотрите, видите, рабочие бараки. Это контейнеры, соединенные вместе. Вот так все цивилизовано. We'll be right back.
трак. Вот, вроде бы находимся на отшибе каком-то Хельсинки. Вот пройдемся, посмотрим вот финские дома, посмотрим, как у них во дворах, как финны живут в Хельсинки. Это автостоянка, видимо, у них. Что это? В каждом районе очень много торговых центров находится. Вот один-два это. Ограничение скорости. Thank you.
заброшенная машина. Видимо, уже отдельная квартира. Для обычных простых финнов. Везде посыпают вот такой вот крошкой. Thank you.
А природа здесь как в России. Ничем не отличишь. Тут только бумажки нигде не валяются, бутылки не валяются, битого стекла нигде нет. Но может сейчас найдем. Идет сильный снег, ветер очень холодный. В общем, там уточка плавает, что-то этот камера не фокусируется. Да, что тут скажешь, финны, конечно, следят за чистотой. Вот этот зоопарк Хельсинки. Сюда можно доехать как на автобусе. Так, в общем-то, и пешком пройтись от центрального вокзала. Здесь примерно минут 30 пешком. Вот зоопарк.